Акцент 2006 года. Стучит задняя подвеска. Что это может быть? Уже пересмотрел все. С пружиной отдельно, с амортизатором отдельно. Все нормально. Вместе стучит. Разобрался. На форумах никто не дал мне ответа. То я нашел его сам. Слушаем. И вот это в машине как по голове. Бух-бух, бух-бух. В чем дело? Дешевые запчасти. Вот это вот говно, которое решил сэкономить, купил. Потом поставлю Мондо оригинальный, покажу, что это за фирма. Вот оно, вот это говно стучит. Оно сделано в Европе. Китайцами, но в Европе. То есть сейчас сделаю и демонстрирую.